Нескорені переселенням продовжує розповідь про життя вимушено переміщених осіб на Порятинщині. До вашої уваги історія багатодітної матері Юлії Кузовкової із Луганська. Юлія Кузовкова із сім'ї військовослужбовця. Ще в дитинстві виїхала з порятина до Луганська. Два роки тому четверо дітей Юлії гостювали в порятині у рідних, але ніхто не міг подумати, що гостини продовжаться до сьогоднішнього дня. Я не їхала сюди жити. Я ехала сюда забрать своих детей, которые уже с мая месяца находились здесь. И я приехала забрать своих детей. Но оказалось, что поезд, которым мы ехали 25 июля 2014 года, это был последний поезд из Луганска. За нами взорвали в Дебальцево путь, э, путь железнодорожный. И когда нам проводница утром об этом сообщила, мы поняли, что мы обратно вернемся не скоро. Розгублена жінка не знала, что делать далі, как дальше жить. Была в таком шоке. Во-первых, абсолютно не готова к перемене месту жительства, к адаптации в каком-то новом месте. И дети, и вообще, и надо начинать абсолютно все с нуля. Абсолютно. Аби что торма детьмы стала на ноги и с початку дополмагала Ридни. Первую поддержку оказали мне так сообщество матерей многодетных, одиночек, то есть люди, которые здесь получают социальные выплаты. Вот. Помогли в центре занятости. Естественно, каждый переселенец сразу бежал в центр занятости становиться на учет. Но когда я поняла, что мне работы здесь не найти по моей специальности, вот, начала искать выход. Пошла в управление труда и социальной защиты населения, узнавать, как можно выжить в такой семье, как моя оформила там социальные выплаты. Конечно, это было все не сразу, поскольку на тот момент законодательная база для проживания переселенцев, для оформления им каких-то там, как с ними вообще обращаться, как с ними жить и как их вообще принимать у себя, вообще у, у государственных служб не было. Поэтому они от нас шарахались просто как от огня. Я первую справку переселенца вообще получить не могла. Мне ее просто не давали, потому что люди, я понимаю, они не знали, как это делать. Вот. Конечно, управление труда, первое мне, что сказали, это слово «нет». Как говорит Юлия Кузовкова, она живет за принципом «так, это це цель, а не способ достижения цели». Выбора просто не было. Не знала, как я буду это делать. Вот тут наверху улицы Ленина стала, и думаю, я этот город на уши подниму, но я здесь выживу. Так и получилось. Через три месяца я добилась социальной помощи, которая мне положена по закону, как малообеспеченной многодетной семьи. Но таким образом, пока я вот три месяца этого добивалась, и когда я решила свои проблемы, за эти три месяца я понимала, что сидеть дома с теми мыслями, с которыми мы приехали, и ну, это просто самоубийство. Поэтому я стала искать хотя бы хоть что-то хоть где-то как-то себе реализовать хотя бы в общественной деятельности. так это и казалось, это стало просто общественная деятельность. То есть я познакомилась с Ириной Таран, нашла в библиотеке ее проспекты о том что есть такая организация в городе. я ее нашла. Вот. И мы начали вместе искать людей, таких же переселенцев, как я. Таким образом, у нас, мы с ней отработали проект, который назывался «Диалоги». И уже в січні 2015 года Юлия Кузовкова зарегистрировала властную громадскую организацию. Направление общественной деятельности и самоорганизации переселенцев, чем два года я занимаюсь. То есть за это время мы организовались и сами у нас достаточно в Перятине такой сплоченный коллектив переселенцев. То есть, конечно, люди приезжают, люди уезжают, вот, но основной такой коллектив остается. Мы нашли себе донора, привозим продуктовые пакеты, организовали сами доставку. Благодаря своей деятельности я, естественно, знакомлюсь, езжу по Украине, езжу по Полтавской области, я узнаю информацию где как, какие фонды работают, кто помогает переселенцам. Ну, таким образом, эту информацию распространяю людям, даю людям информацию о том, где можно получить материальную помощь. Плануя руха, ты создали родитель то реализовал А где это развитие будет? То есть я буду жить, конечно, там, где будет мое жилье, где будет развитие для детей, и где будет развитие... Для для себя самой. Будет ли это это Перятин, будет ли какой-то другой город Украины или любой город мира, не знаю. честно говоря, не знаю. Вот это вот, это знаете, Статус переселенца, он дає такое ощущение свободы. Тож вимушене переміщення з Луганська стало для Юлії Кузовкової поштовхом до нового активного життя. Аліна Латишенко, Геннадій Гусь, новини телеканал Перін.